Доброго дня. Скажіть, будь ласка, що там суд зараз йде? Так, зараз... А що яке? Кримінальна справа, або адміністративна або... справа. Закону інформації. Ви повинні мені сказати. Публічна інформація. Слухайте, цивільна справа. Яка? Я не можу сказати, засідання закрите. Є постанова, що засідання закрите. Так. А тут что, какая-то государственная таймница? Разница велика. Есть закон, есть закон о судоустройстве, статья 11. Подождите, подождите. Вы так мне не сказали. Есть постанова, покажите мне, пожалуйста, постанову. Вы маєте мне сейчас все сказать. Иначе я вас буду привлекать к криминальной Высокий суд начал. Девочки, высокий суд начал. Сегодняшний заседание? Вот только что у Языковича, что говорят, что есть постанова. Где подивиться эту постанову? А, Державная таймница тут? А, Кого тут судят? Свидетельство на судовой владе, список справ, призначенных для расследования, вот там. Вы Вы слышали? Список справ, призначенных Есть памятка, до... статья 129 Конституции. И пошло-поехало. Ви, чуєте? ви порушуєте На суду... Конституцію, На суду... ви кримінальні кодекси порушуєте. Доброго дня. добре йду. У мене до вас запитання є. Які запитання? Як це не я? Визивайте поліцію. Визивайте поліцію. І сходу повач тобі теж. Сразу. Визивайте поліцію. Дякую. Поліцію визивайте. Доброго дня. Доброго, дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, це кримінальна справа чи адміністративна Цивіль. цивільна? цивільна? Я вам дякую. Язуфович сказав, що тут є постанова, що це суд у вас закритий. Ви постанову, скажіть, будь ласка, бачили чи ні? Ми не знаємо ці відповіді. Дивіться, я що вам зараз скажу, що це таке. Постанова, якщо є державна таємниця, поняли, таємниця державна, то тоді не можна журналістам сюди закрити. Я вам хочу сказати, що тут три рана таємниця. Цивільна. Ви, ви як хто? Як юрист? Я як представник органу А, Ви мені не вказуєте. Виконкома да, ви ви? Да, за ви чи рай, рай, виконкому Довгінцівському районного місті Рав. Я до вас зайду по поводу опікунов. Там, ні, та не будь ласка, я вас приглашаю на 19 число. Я збираю, значить, із полком, і ви там будете давати пояснення. Як це можуть опікуну ребенку висчитувати оту ту ж язуковість, виніс рішення суду. І у ребенка висчитують з, з, з державного доходу. Я ви мене почули? Я зараз до вас зайду, де ви знаходитеся. Я знаходитесь? Не займаюся виплатами, Виплатами займаються на першому поверсі. У, з, з, я з вами ще буду у... розбиратися. Значить, готовий готовтесь на. Правили, 19 -е число. Ви мене почули? На 19 -е число будете давати пояснення, чому ви винесли рішення. Добре, добре, я зрозуміла, все все добре. Це ж вчителя. Ви ж поняли? Вчителя. Що добре? Будете мамагати 19 числа. Буде вам вся громада задавати питання. І пишіть заяву на звільнення. Ви мене почули? Я це постараюся, зробити. Тут вы герои, а там детей вы обижаете. Так, полицию вызвал? Так, точно. Да, дякую вам. Здравствуйте, Украина, город Криворог. Продолжение. Переселенец, судья Долгинцевского района, который приехал в Луганска, и тут свои порядки у нас в громаде устанавливают. Так он еще и с исполкомом. Вы же бачили, кто то сидела. Рыжая. Она у меня есть на видео. Когда я собирал исполком, полицию, МЧС и поселковых. Она предлагала брать детей опекунство и усыновлять их удочерять вот это вот, которая огрызалась. Так почему я ей задал вопрос? У нас в Долгинцевском районе есть мальчик, ему 16 лет. Шакирянов Артем Николаевич. Миколаевич. Ему заблокировали социальную допомогу мальчик-сирота. Вы поняли? И вот суды Долгинцевские без присутствия вот этой педагогши, которая должна присутствовать на суде, потому что он сирота, а судьи ему заблокировали расчетные счета чтобы этот ребенок не получал от государства социальную помощь. И вот вы почули, что цей судья сказал, вызывайте полицию. Судья, вали ты нафиг отсюда, ты меня понял? Потому что ты нарушил уже кучу уголовных статей и судоустрий, и все поехало. Что они начали говорить? Говорить они начали то, что суд закрытый. Поняли? Решалова они там решают. Чтобы никто ничего не знал, никто ничего не чув. Сколько ж ты взял мзды? Юзефович, Юзик, польский ты, засланец. Это тебя выгоняли когда? В 1938 году? твой род с Польши? А? Жидок. Ты ж понял, кого выгоняли? Значит, я созываю немедленно исполкомы, полицию, все структуры, общественные организации, Я в лице в их. И будем разбираться, что за такое происходит. Вы поняли, что происходит? Почему же я туда и зашел, что он блокирует военнослужащим, детям, которые убежали во время войны за границу и получают социальную помощь? И блокирует счета. Так вот, некоторые обижаются, что я критикую. Кажут, что я уже всех там задолбал, Слышь, а может вы уже всех задолбали своим поведением? Некоторые писали, это же женщины, я знаю, кто это писал. Это не местные, это селюки, не жители села, а селюки. Вот там бывшие депутаты, вы поняли, районный храд. Вот все они пишут, мусора там пишут, тормознутые, которые уже не мусора и не бывшие депутаты. Это же женщина. Вы понимаете, что женщины делают? Эти женщины, это они создают войны. Почему? Потому что они рождают дебилов. А дебилы создают войны. Конфликты, которые не могут между собой договориться. Вы поняли? Во всех войнах виноваты женщины. И во всех скандалах. Они виноваты, потому что они рождают их. Всех вот этих недоношенных. Внимательно смотрите. Вам это все пригодится. Потому что цивильная справа закрыта. Не может быть. Вы поняли? Закрытие заседания может быть только, когда там Якась державна таємниця, ви поняли, що це прокурор там починатайствувати суд, а не так просто. Готовтеся, мінти, ісполкоми, соцзахист населення. Я вас всіх приглашаю, почему ви не проконтролювали. этого ребенка, Артема Миколаевича? Почему вы в суд не пришли? Вам всего хорошего, господа. И если будет критика и самокритика, тогда люди будут задумываться, будут смотреть на себя и будут исправлять эти ошибки. Потому что журналисты, это их обязанность критиковать. На то есть 47-я статья закону о информации. Что если журналист критикует, он освобождается от либо каких обвинений и наказаний в судах и вообще в обществе. Вы меня почули, а не вы будете цензуру вести. А также, вам всем запрещено вести цензуру журналистами. То есть, вам запрещено законом задавать вопросы журналисту и все остальное. Журналист сам вырешивает, что ему делать, а не ваши подсказки. На то он и журналист, он и будет у вас спрашивать разрешение. А можно я это сделаю? А можно вот то? Спустите ручник, вы меня услышали, очнитесь, и война закончится. Всем добра и, опять же, как всегда, прекращайте воевать. До встречи смотрите, пожалуйста, как сказал охранник, что я вызвал полицию. Сейчас приехала полиция. Для улучшения вашей видимости на YouTube-канале принимаем помощь хоть маленькую копейку. Реквизит в описании под видео.